которой вам никогда не будет скучно. Она сможет поднять вам настроение, но только в том случае, если вы действительно любите активных собак и готовы уделять своему питомцу время. Несмотря на свой размер, Шиба Ину непростая собака. Подробности в нашем сюжете. Шиба Ину – древнейшая японская собака. Некоторые исследователи утверждают, что ее история началась 3000 лет назад. Изначально Шиба Ину использовали для охоты. Ее ценили за резвость и способность работать в густых зарослях. Однако с течением времени из охотника Шиба Ину превратилась в надежного друга и компаньона. Из-за схожего окраса некоторые люди считают, что это щенок Акита Ину. Самое большое заблуждение людей – это когда сравнивают эти две породы. Ребята, они похожи только одним. Это тем, что они рыже-белые, и тем, что они с Японии. Все. Это единственное, что их объединяет. Потому что Шиба Ину имеет энергичный характер. Они очень темпераментные, они очень быстрые, они постоянно себя чем-нибудь занимают. Заводя себе эту породу, вы должны понимать, что в вашем доме появляется маленький ребенок, который никогда не вырастет. Нужно объяснить, что розетка – это плохо. Нужно объяснить, что шторы несъедобные. Нужно попрятать все лишние провода, все лишние детали, которые могут быть съедены. И это не из-за того, что Шиба вредная. Это все-таки черта характера, и, знаете, к этому нужно быть готовым. Шиба Ину очень активные питомцы. Они не подойдут людям, которые с утра до вечера проводят время на работе и собаку завели только лишь для того, чтобы не возвращаться в пустую квартиру. Шибе нужно уделять время. Шиба – это порода, которая прекрасно уживается с детками. И если у вас есть детки, это просто еще один ребенок в семью. Они будут прекрасно ладить, они будут прекрасно играться, но есть но. Это ребенок, который имеет свое мнение. Надеяться на то, что она будет выполнять по щелчку вашей команды, не обманывайте себя. Скажем так, она будет пытаться где-то схитрить, где-то обмануть, а где-то... Скоро будет вторая часть, и до свидос.